Говорит штаб. У нас есть для вас важные цели. Защитите наш поезд. Уничтожьте все вражеские танки. Сосредоточьтесь на вражеских бомбардировщиках. Уничтожьте вражеские двигатели. Это задание критически важное для нас. Вас понял? Ставил станцию. Получи, гад! Я против. Получи, гад! Ракета выпущена. Вражеский бомбардировщик убит. Навожусь на цель. Бомбардировщик больше не несет угрозы. Беру на мушку. Враг сбит.